было понятно, вот у нас так вот делает замок для стыка. Здесь, по идее, вот на этом уровне прикручивается следующий корпус. У нас здесь будет посудомойка. У посудомойки здесь будет открытая деталь фасада. То есть при открывании мы, мало того, что не к чему нам прикрутить посудомойку, нам здесь нужна жесткость. При открывании еще и будет видно вот это все, эту деталь. Поэтому вот это надо переделать, о чем я и говорил изначально, что вот нет. Вот пришлось переделать еще что. То есть пришлось вырезать, перенести полку выше, а эту планку ниже, чтобы здесь потом влезла мойка. И дверь открывается только с этой стороны, чтобы было понятно. Сюда бы неплохо петли под названием крокодилы 180 градусов.